Друзья, спонсор сегодняшнего выпуска – букмекерская компания 1xBet. Здесь всегда высокие коэффициенты и большие выигрыши. Регистрируйтесь на сайте прямо сейчас, ссылка в описании. Аргентина en demi-finale de la Copa América. Qui vive et qui transforme encore une fois le football dans ces deux maillots si célèbres et cette ambiance exceptionnelle à l'Estadio Mineirão. Not a referee, the Ecuadorian with a particularly high profile in South America, I must. And Scaloni, part of this brains trust, and teacher said he slept intermittently, if at all, over the last two nights. Leodan Gonzalez leading the VAR team, hopefully. So Argentina, the Albi Celeste. Game goes. How this tournament has been conducted when the flag goes up that late. Looking for Everton down the Brazil left. Corner of the 6-yard box. That's where it's gone again. And Argentina were ready for it. Scaloni edging Tagliafico to get as tight as he dare against. Messi got hustled. They're back to club duty, but of course for one, the holiday starts tonight. In by Dani Alves. That's Coutinho snapping away at Messi. Here's Paredes, who's had a fine tournament. Oh, he hits one from Leandro Paredes. That was not missing by him. It's Sergio Aguero to Messi. Lautaro Martinez went through the middle, but Messi had to... better, and here's Lautaro Martinez. Marquinhos out to him, but they've got to watch this boy, and he's bit of, and they might pay for it. Gabriel Jesus goes for it. It's still Gabriel Jesus. Alves has it, leaves a couple behind. Firmino, Brazil. Brilliant work and a killer ball, the assist from Firmino. Parts in about 5 years since the 2000 and their minds now after their defeat here more recently in that World Cup qualifier. Argentina's free kick, Messi slightly better off the crossbar. Aguero was the what the whole of Argentina has been craving. Level Messi with the setup. He can't come for this one. It's a brilliant knock-on by Aguero, and he was that. Messi was looking for him. Looks for his old compadre, Aguero! On a night when they're so badly needed by Argentina. Another chance for Messi from a free kick to test Brazil. He's looking for Aguero again. Good signs again from Argentina. Messi kept up little by little as the half has gone along. Signs that Aguero and Messi are becoming more influential. Акуди, кстати, имеет желтую карточку, как и Дани Алвес, они там повздорили. Китс не надо, принимает он решение играть через Фойта. Вообще нет никаких сомнений, что и сразу в окружении трех соперников, и четвертый где-то там косовый давит, это Каутиньо, чтобы тоже... Прошла передача от Тагльяфико, довольно опасная, но кто защищался? Там ушел Дани Алвес за своим соперником, а... Паредес... Все на короткой дистанции. Сыграл, смотри, выдвинулся своей позиции, потом такой вираж заложил, а место потерял, если бы Акуня был. Но пока, да, первый тайм, 5 минут, диктует Аргентина. Не могло бы быть Дани Алвеса, если бы Артур, который обладает великолепной культурой паса, превалирует над эффективностью. А дальше Дани Алвес, который первый тайм провел выдающимся. Паредес. Лучше бы подкаст кто-то должен делать. Здорово, Агуэро.
Лаутаро. Месси, скидка. 7 ударов у Аргентины. Тем временем. В атаке, но здесь первопричина то, что хорошо обороняют. Сейчас такой хорошей темповой игры должно быть больше. 2-1 тогда Бразилия выиграла. Ну а Лионель Месси, например, для Аргентины и для раскладов перед сегодняшней игрой. Агуэро очень здорово смещается в центр. Все слева. 10-минутный рубеж в этом втором тайме. Вильян. Вообще в последних матчах между этими соперниками голов забивается немного. Да, весь в работе. Дани Алвес, уже край штрафной, мяч подбирает левый, падает. Уфа. Вот здесь, казалось, уже мяч потерял, но все-таки крутанулся. Туда прокинул его. Снова воздух выигрывает бразильцы, что неудивительно. Месси как сумел. Месси сложно головой этот мяч достать. Акунья. Мяч остается в поле. Акунья двумя ногами. Аргентина счет сравнять. Вот здесь удар принимает на себя Тиаго Силва. Удар штанга. Сквозняком мяч прошел через вратарскую. Мощно. И опять сбит темп. Очень хороший. Анхель Ди Мария вместо Акуньи, да. А уровень по сравнению с Акуньей. Красиво. Дани снова Дани Алвес солирует. Да, каким бы ни было длинным поле в Белло Оризонте, оно тоже имеет свойство зака. Ухожу иногда. Это положение вне игры, но не Агуэро. Лотаро. Ди Мария подхватил мяч. Хотел с Агуэро сыграть из опытных, если брать. Есть, кстати, новичок мадридского Реала. Но в четвертьфинале, когда били пенальти колумбийцы с чилийцами, Еремина забил мяч и так радовался. Месси. Месси. Здорово отобрал. Это будет риск, это будет авантюра, наверное, от Скалони, но времени-то... А, нет, смотри, Миранда был на поле. Миранда был, да. Уже свист. Время уходит для Аргентины и... Снова успели они поиграть с Годино. Этот повтор, может быть, чуть больше так ударил, а дальше Месси... У меня нет уверенности, что это... Было 12 фолов, теперь 23. Месси, причем с этой позиции, конечно, удобнее бить правоногому футболисту. Но сейчас важнейший момент в этой игре. Так близко штрафного Аргентины. Ух ты! Алисон наученный. Но эти замены напрашивались. Напрашивались, есть еще вариант с Палчем. Две замены сделал Лионель Скалони. Сел по ногам, входит жестко. Миранда. Здорово, Касимиро, одним движением. Ло Чельсо вышел и забил мяч, кстати, немножечко Жезус. Музыка как на вокзале, да? Вот. Да. И опять некому давать, вот сейчас довел мяч. А бразильцам сейчас... Есть ощущение, что мы приближаемся к какому-то важному. И совсем неточная передача. Я говорил в самом начале, как... Отаменди. Ну и опять вот двойной блок такой, как пройти. Бобби Фермино. 2-0. А здесь успел посмотреть в сторону? Подозрение на пенальти в чужой штрафной. Через секунду мяч оказывается в штрафной. Отаменди и дальше скорость Жезуса. Блестящий здесь. Скалони. Все они разберутся. Говорят, что все можно придумать. Конечно. Но нужен гол. Быстрый гол сейчас аргентинцам. Момента во втором тайме уничтожить. Спокойно. Ноль эмоций. Оказалось, когда Казимиро только приехал в Реал, его отдали фельдцы. И рванул Вильян. Кутиньо получает по ногам. Мяч остается у Фермино. Все-таки предупреждал он тренера не вмешиваться. Если раньше нельзя...
чисто Григорян. Пусть говорят.